Зал. Зал игровых автоматов, блядь. В городе димитрове блядь. Вот. Вот, сколько их тут штук? очередной зал автоматов. Говорят не работают, просто так стоят. Просто так стоят. Зашли мы. охранник. Тут типа ремонт. Вот стоят автоматы, которые не работают. Вот. Вот, и вот, и не работают, просто стоят включенные, охранник стоит. Охранник да, есть, кассирша, говорит, не работает. Вот она воля. Добрый вечер. Аппараты включены. Имеем автоматик. Номер 17. Стоят денежки. Подожди. 17. Вот он. Стоят денежки. Вот. Вот. Все. еще раз большим планом. Сейчас мы глянем еще номер этого автомата. В данном заведении что мы нашли? Мы нашли тетрадочку с долгами, да? Написано долги. В сейфе лежала тетрадочка. Мещенко 1000. Простокол 15 1000. Ну и также там показатели света данного заведения. Подожди, шевели, вот, тетрадочка с долгами, да. Заведение 12 работало, люди 12 играли. 15 го 01 -го, 8 -го, Люди играли. Ну, это а? понятно. Ну, как бы, как бы мы не знаем, ну, почему, ну, и что здесь делать, да, там, данная табличка, ну, как бы факт просто остается фактом. Такую вот табличку нашли в данном игровом зале. Вот проехали, милиция. Ждем. Ждем следователей, чтобы вы описали Будем уничтожать. Ну как бы вот. В телефоне есть записная книга. Да, э -э с... Людей, с... Вызыва с... людей с... вызывали, людей вызывали по звонку, да, с клиентами. Вот. Они приходили играть. Приходили играли. Вот так. Вперёд, вот так, бороться